Печь-камин Siesta 16 2.0. Эффектное открытие. Элементы из нержавеющей стали, каменка-сетка сзади. Ну и, конечно, большое панорамное стекло немецкой компании Schott-Robox, диагональ стекла 41 сантиметр. Обратите внимание, есть вот тут вот такой стаканчик из нержавеющей стали. Вы в него заливаете воду. В топке стоит пароперегреватель, который находится прямо вот на самом термонагруженном месте в контакте с огнем. И в результате вы получаете из этого пароперегревателя пар температурой свыше 400 градусов. Для пара это прям много. Топка выполнена из нержавеющей стали толщиной 2 мм. Гарантия на саму топку составляет 3 года. 3 вида получения пара. Топка из нержавеющей стали. Кстати, диаметр дымохода у этой печи классический 115 мм. По сути, ты, покупая одно устройство, получаешь сразу два. Удобно ли это? До 100%.